Любовь. Много ли в этом слове? 6 букв, 2 слога. Казалось бы, совсем ничего. Очередное одинокое словечко в этом нескончаемом запасе слов мира. Все бы так. Да вот у каждого при одной лишь мысли о нем пульс начинает учащаться. Заложено это внутри нас. Никуда не деться, не спрятаться, не убежать. Думаешь о любви, а перед глазами встает человек, изменивший тебя и твой образ жизни в целом. Люди, которые кричат о любви налево и направо, далеки от познания ее истины. Любовь ведь не заключается в крике на весь свет. Любовь — это что-то личное, что-то до ужаса необъяснимое и совершенно безумное по сравнению со многими в нашей жизни. Любовь не завидует, не превозносится и не гордится. Это и в действительности так. Она, как нечто иное, может наделить благоразумием, добротой и нескончаемым потоком душевной отзывчивости. Любовь она есть, и это самое главное.